здравствует Пух. Ух, а кто это? Пух, наш пир-герой. Кто? Наш герой. А кто же? А неужто ж это наш Винни-Пух? Он самый. Разве возможны сомнения? Он друга спас от беды. От беды? Но проще тебе сказать от воды. Да здравствует Пух, он остался сух, невзирая на все наводнения. Он плыл в первый раз, но все-таки спас кого? Его, кого его, того, кого надо, и за это его, кого, его. Пуха, понятно, теперь ожидает награда. Да, Пух, он медведь с большущим умом. Да здравствует Пух, повтори это вслух. С большущим умом, а может быть, животиком. Да, поесть он любил, но все же плавать он не умел. Но все же поплыл на таком корабле, какой что сказать мы не можем назвать ни бригом, ни яхтой, ни лодкой, ни плотиком. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух, его бестрепетный дух. Ух, да здравствует, здравствует, здравствует Пух. Давайте все крикнем тройное ура. Давно пора. И вместе его дадим то, что его. Или может вручим, или может вручем. Кому? А может ему зададим? Кому? Ему. Фу, какой бестолковый. Тому, ему, кого поздравим, а также прославим. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух. Но только скажите, а он тут при чем?